И подписчики моего канала. Я долго времени снимал видео, но сейчас мне все времени не хватает сделать это. Но сейчас хотел бы рассказать о своих небольших орхидей. То есть небольшие, но и о них тихо-тихо рассказываю. То есть по частям, все сразу не получается. Это вот мой катасецум. Из вида он называется Sunset After Dark Valley Orchids. Я его покупал этой зимой со Штатов. У него была вот только эта бульба и маленький такой отросток. И вот в течение нескольких месяцев он ее вырос, подрос. Я думаю, успешно. Но насколько он зацветет в этом году, я не знаю. Надеюсь, что он все-таки зацветет. И я его поливаю почти каждый день. Как эта бульба, я вижу, она начинает сморщиваться, становится такой худенькой. Я начинаю поливать. Иногда даже я его ставлю в горшок с водой минут на 10-15 и вытаскиваю. Потом, конечно, на следующий день я его не поливаю, чтобы корни не загнили. Мне даже при обильном уходе он чуть-чуть вот здесь на старой бульбе появилась вот такая вот мятина такая. Ну, она как бы хочет загнить, но вроде пока нормально. Насчет корней, у нее здоровые корни, и даже если получится показать, здесь появились с корней, пошли еще корни, то есть здесь не видно, то есть корни, которые проросли, с них начали выходить еще корни, такие молоденькие, и даже вот здесь он пробился снизу такой. Но я думаю, что с ним будет все хорошо. У меня с этим катацезом проблем нет. Я думаю, что с ним будет все хорошо. И если даже он не зацветет, он не даст новую бульбу, и он в следующем году, дай бог, зацветет. Но вот у меня была проблема с этим катацезом. Я его тоже получил зимой, тоже со Штатов. Это Cycnoches Taiwan Gold Orange. У него он дал росток, начал. Этот его росток был даже больше, чем предыдущий, до этого показанного катацезума. Он вырос тоже, но рос не так большими темпами. Я его поливал хоть одинаково, но почему-то он начал гнить чуть-чуть, потом перешел на новый росток, и так он потерял. И он корень потерял свой старый, вот эта бульба, а тот вообще весь потерялся. Но тут у него я заметил вот этот. Если получится на свету показать, то вот у него вот это, где фокус, вот это, я не знаю, или росток, или что-то, не знаю, он выйдет или нет. Я его не поливаю, держу просто в сухом таком коре, посмотрим, что он даст. Но бульба не совсем умерла, хотя она чуть сморщилась, но возможно, он найдет силы его вытащить. Очень надеюсь, что он не умрет. Посмотрим, что с ним получится. У меня еще одна есть орхидея. Вот. Эта орхидея у меня называется Брасия. Вид Брасии называется Eternal Wind, то есть вечный ветер. Или как называют орхидея паук. У него, я тоже получал его прошлым весной. У него была одна я сейчас его сюда положу. Опа. У него был один цветонос, но по дороге цветонос сломался. Вот. И, честно говоря, он больше не дал никаких цветов. В течение года он как цветонос сломался, я его отрезал. Я его сделал. Ну, просто поливал все. Он выдал 5 псевдобульб. И этих из 5 псевдобульб на данный момент зацвело 3.
он один цветонос уже высушил, неделю продержался, не знаю, может мало воды было, но я так каждый день просто опрыскивал листья и саму этот горшок чуть-чуть. Он дал 3 цветоноса, один высушил, это вот второй и третий. Так. Ну, еще, значит, это вот одна бульба новая, это вот вторая. Вот здесь еще, это вот третья, которая отцвела, вот эта бульба. И вот это четвертая, пятая. Недавно я смотрю, он выдал еще один цветонос. Вот он. Посмотрим, сколько он продержится. Запах у него очень тонкий. Ну, такой приятный. Приятный такой ванильного такого запаха, типа. Только испускает такой запах он по утрам. Днем слабо, вечером никак невозможно это делать. Ну, первый цветонос продержался вернее всего неделю. Здесь тоже эти уже тоже где-то неделю, они почти все сразу начали распускаться. Но вот один цветок он собирается высушить, пока просто держится крепко. Ну вот такая у меня орхидея. Посмотрим, что может быть. Корешки у него здесь здоровые, очень. Они были просто без ничего. Я получил этот цветок из Польши от Петра. Я покупал его через eBay. И некоторые эти корни уже начали прорезаться внизу, по дну. Ну, вот такие вот орхидеи. Хотел бы с вами цветущие, это одна из них цветущая, хотел бы с вами поделиться. На данный момент только цветущие вот эта орхидея, и других пока нет. Я буду снимать о своих других видах орхидей, и надеюсь, вам понравилось. Если вам понравилось, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Если есть какие-то вопросы, рад буду ответить. Спасибо.